Это у нас такой дождь идет на улице, такая погода мерзкая. Я надумала поехать в Ашан, потому что у нас там поплавилась переноска на микроволновку. Нужно купить меньшую лампочку, вкрутить. Поэтому такая погода, меня ничего не остановит. Я шла с улицы, у меня балкон получается мокрый. Я тебе дам номер телефона председателя, ты ему позвонишь. Да нафиг оно мне надо, я говорю, сама не хочешь звонить мне, вот это чтоб я звонила. Я говорю, да, меня все устраивает, такой балкон и все остальное, что там течет, падает на этот балкон, там льется, мокнет, у нас все нормально. Мокрый, потому что уже надо его ремонтировать, поэтому он и мокрый. Конечно, он будет мокрый. Если там ремонта не было уже миллион лет, то он и будет мокрый, тот балкон. Так что такие дела. Вот цветочки, ребята, что мне сыночек дарил, стоят тут. Такие цветочки. Так что балкон он и будет мокрый, пока там не сделаешь капитальный ремонт. Никому я, никакому председателю звонить не собираюсь. Да, сына? Ты будешь что, играть в танки? Да? Танки, это не танки. А что? А что это? Кросаут? Ага. Так, а мультик пусть включен или выключать тебе мультик? В общем, ребята, такие дела. Сегодня у нас такие дела. Я кладчик сейчас покажу. Сейчас у меня тут. У меня есть, но светлый. Вот, у меня есть светлый такой кладчик. Я купила себе еще вот черный. Просто он немножко шире, ну, как бы длиннее. Он тоже небольшой. И мне удобно то, что туда помещается, то есть кошелек. Потому что так я кошелек не ношу в том клатче, он вечно по карманам, там деньги. И тут кошелек вот можно. Ну, он сюда хорошо влазит. Такой кладчик. Еще здесь такая большая есть, длинненькая. Это канатик. И такая для руки, чтобы на руку носить. Ну, такой. Мне понравился, не знаю, взяла такой клатч. Вот. Сегодня целый день дома. Ребенок очень сильно кашляет. У него кашель уже отхаркивающий. Уже отхаркивается, но так он кашляет, конечно, сильно. Вы не думали, вот куча лекарств он пьет. Гропринозинчик я ему даю, противовирусное. Потом пьет от кашля, амброксол пьет. И такие витаминки у нас. Ведмедики. Один в день, да. И ринозолин, и нокспрей есть, носик капать. То есть, как бы лекарство есть, я даю ему. Температуры, слава богу, нету. Вот, еще мы делаем ингаляции. Есть у нас такой юлайзер. Мы делаем ингаляции. Вот только что недавно сделали ингаляцию юлайзер. Вот, я ему делаю либо с декасаном, либо с... Сейчас покажу. Либо есть вот такое вот лекарство Верадуал. Но его нужно с физраствором мешать. Верадуал это капельки. Надо 10-15 капелек. Ну, утром и вечером нужно делать. И физраствор. Обычный физраствор. И ты, ну, мешаешь его как бы и делаешь ингаляции. Очень, кстати, удобно. Вот есть декасан еще такое лекарство. Купила ребенку спрей, то есть вишневый или клубничный, не помню, брызгать горло. Ребята, никогда не берите, потому что у ребенка опухло горло, так ему было плохо без него, ну, от него. Поэтому вот. Он кашляет, но лекарство есть у нас полно. Вот. Кот у нас сидит тут. Кот.
Ты сидишь, кот? Это наши друзья. Да, наши друзья. Кот сидит, сейчас выспится, ночью начнет орать. В общем, так, в принципе, все у нас хорошо. Макар в телефоне сидит, играет. Да, Макар? Что ты там делаешь? Какая у тебя там игра в телефоне? В общем, такие дела. Кот? Кот? О, я тебя раздражаю? Мама тебя раздражает? Нормально вообще дожилась. Ребенка раздражаю. Кот. Ну, кот. Ну, поговори с нами. Макарушка. Смотри, кот наш там умывается. Иди туда его погладь. Погладь котика. Котика наши. Котика нашего проходи, тут где мама ножки вбрела. Котика погладь. Ну, погладь котика. Он хочет, чтобы ты его погладил. Кот думает, что это... Ого, у тебя какой кашель. За кошечка. Мгм. Да, мама? Да, кашель такой. Кот думает, что это Макар там. Да не, кошечка. Ты что, кошечка? Да не он подражает кошечку. Он хочет кошечку в гости к себе пригласить. Мяу. Мяу. Кот. Мяу. Котейки. Ползит. Мяу. Мяу. Ты нюхаешь. Лезет. Эльза. Лезет. Сейчас он выспится, а ночью орать начнет, як різаний, да? Дайте мені кицю. Кицю дайте мені. Ох і кот. У нас нету ключи для тебя. Да? Да. Мы еще пока не подготовили для тебя ключи. Ай, кот, обормот. Боже, Макар, у тебя такой кашель, как у деда у старого. Уже. Отхаркивается хотя бы. Там горло у тебя краснючее. Куда ты лезешь? Кот вообще, что-то с ним происходит. Что ты мне нюхаешь телефон? Лезет. Котейки. Котюнь. Лезет. Красотулечка. А посмотри на него глаза. Желтые глаза у него такие, да? Лиза. Макар, хочет, чтобы ты его... Будто на медведя. Макар, хочет, чтобы ты его погладил. Погладь его. Как будто на медведя похож. Да? Да. Он просит, чтобы ты его погладил. Да погладь котика. Боже ты Когда мой. я его вот так вот рукой приглаживаю, он вот так вот. Что, так делает? Да. А что он так делает? А ну покажи мне, а ну погладь его рукой. Будет он так делать? Так, котик, котейка, не бойся. Ну погладь его, ты Вот, сам. смотри. Да погладь его нормально, ну ты же его, наверное, бьешь ладошкой. Ты же его обижаешь, и он тебя начинает тоже тогда. О, Цапкать. Котейка, да? Большущая подарок. Котенечка, красотулечка, гызочка наш Он красавчик. начинает. Ну, Умничка наша. Гиза. Гизонька моя. отдыхает, Манюнька отдыхает, моя. как на море. Ой, ой. Он мушку хочет принять, Кот. Он хочет вот эту штучку поймать.
Он думал, что это муха, а это нет. Да. Кот. А то не муха, да? Кот. Ты спишь, кот? Кот, ты спишь? Конечно. Юхай. Нравится, да? Нравится тебе? Он хочет, это у мамы шнурочек висит, поиграться шнурочком хочет, да? Поиграться хочешь? Качай, Качайкин. У нас кошечку хочет, кошечку, да? Хочет в гости девочку пригласить. Гиза. Кс-кс-кс. Хочешь, Гиза, кошечку в гости, да, чтоб тебе пригласили? Хочешь? Тебе пригласили, да, подружку пригласили. Вот это. Ты меня не больно кусаешь или больно? Кот. Кот. У тебя голова больше, чем ты сам весь. Что, щеки наел? Вот эти щеки наел? Наел щеки, да? Не ручной. Ты не хочешь со мной играться, да? Но больно же мне. Зачем ты меня кусаешь? Скажи всем привет. Кот. Скажи всем привет. Привет. Привет, кот, обормот. Макар, кот хочет, чтобы ты его погладил. Макарушка, кот хочет, чтобы ты его погладил. Да, иди погладь его, иди. Иди погладь, он просит. Макар, погладь меня. Я так хочу, чтобы ты... Ну, погладь его, иди. Он ждет, видишь, он ждет, пока ты придешь погладишь. Иди, он хочет, чтобы ты, он просит, чтобы меня Макар погладил. Где Макарчик? Погладь, погладь меня. Погладь, погладь меня. Ай! А я что, говорил? Нет, ты его так аккуратненько вот тут на головке погладь. Не хочешь? А что ты не хочешь кота гладить? Это же он тебя цапкает? Ты на него обиделся? Ой, страшный. Кот, ты чего цапкаешь Макара? Вот такой. Вот такой, ты чего Макара цапкаешь? Ух ты какой! Котейкин, здоровейкин. Белобенький. Ага, кот здоровенный наш кот. Макар, скажешь два слова? Ну скажи что-нибудь, пожалуйста. Ты сильно увлечен нубиками? Да? Ой, Макар, Макар. Так что такие дела. Так, ничего нового у нас. Скучаем. Скучаем. Это мы были на море в этом году. Ездили в Железный порт. Вот, с дельфинчиками фотографировались. Это папа наш был в Берлине. Такой магнитик привез. И Свиноустье, как-то так называется. Тоже это в Польше. Вот. Это нам привезли из Турции. А, нет, ну да, с Египта привезли. А это мы с Азовского моря, с Кирилловки в прошлом году. Я люблю очень сильно магнитики, мне нравится. Это Макар тут очень важный стоит. Вот, как бы я магнитики люблю. Это мы были во Львове, такой хлеб купили. С огурчиком, чесночком, типа салом. Это Макар маленький еще. Это папа его с роддома забирал. Вот. Переляканный папа испугался. Это магнитик с Одессы папа привез. В общем, очень любим мы магнитики и всякое такое. Вот.
Еще?